Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня, смотрите, какая интересная идея. С одной стороны, идея-то, конечно, старая. Мы этих бабочек уже несколько раз вязали. У меня есть мастер-класс по ним. Сегодня просто попала схема попроще. Обычно они мудреные. А сегодня схема прям шикарная, хорошо, четко отпечатанная. Я хочу несколько рядочков показать, как начинается самое основное, как начать вязать, как связать бабочку, в шахматном порядке расположить. И я думаю, тут уже будет понятно, как вообще все это вяжется. Я хочу вот в красном цвете себе связать на весну с мягенькой пряжи. Предлагаю вместе со мной попробовать, освоить и связать такую красоту. Такая схема прям очень-очень простая, но всеми любимая. Бабочки. 3 столбика, как бабушкин квадрат вяжется. Прям простенько, но в то же время схема нужна, и это очень удобно. Мы начинаем вязание с центра. Боковую группу набираем, центральную и боковую. Что это значит? 6 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три. Что такое боковые группы и центральные? То есть по 3 столбика. 1, 2, 3 столбика. 2 воздушные петельки. Это то, что будем с вами вязать всегда в начале, в конце и в центре. Можно будет поставить маркер в центре, чтобы было удобно. Две воздушные петли провязали и еще 1, 2, 3. Вот такое наше начало. Мы провязали 1, 2, 3, 4. 4 группы по 3 столбика и между ними 2 воздушные петельки. Это наш первый ряд. Идем дальше. 1, 2, 3 воздушные петли подъема развернулись. Боковую группу связали в самом начале. 3 столбика, 2 воздушные петельки. Один, два, три. Сделали одну воздушную петельку. На схеме 2 воздушные. Я вяжу одну, чтобы меньше было ажура. По центру, вот мы сейчас с вами вяжем центральный узор, который будет всегда повторяться. 3 столбика, 2 воздушные петельки. Воздушная петля и еще раз боковая группа, которая у нас вот она неизменная, на которой мы останавливаться не будем. Мы ее понимаем, четко знаем, ее уже несколько раз связали. По центру можно будет поставить маркер, чтобы вот второй ряд. Идем дальше. Точно так же 3 петли подъема. Быстренько провязали боковушки. 2 воздушные. На боковушках по 2 воздушные, а в узоре по одной, чтобы не было воздушная петля. Вот смотрите, между боковым и центральным узором у нас вот есть такая одна воздушная петля, да, такой ажур. Здесь мы вяжем 3 столбика. Основа бабушкиного квадрата, помните, да, что всегда в зазоре провязывается 3 столбика. Воздушная петля. И еще центральная группа. По схеме это выглядит вот таким образом. Боковая группа, 3 столбика, центральная группа и повтор. В следующем ряду, чтобы слишком вас не утомлять, боковая группа 1, 2 по 3 столбика. Боковая группа 1, 2, 3. То есть мы наращиваем, провязывая в следующем ряду, смотрите, вот в этом месте
3 столбика и вот в этом 3 столбика. А боковая центральная группа провязывается все время одинаково. Вот. Наша задача нарастить 3 столбика 4 раза, для того, чтобы потом начать узор. А пока мы просто в зазорах по 3 столбика будем вязать. Вот такая простота у нас должна получиться, как косынку вяжем бабушкиным квадратом. Все просто. Теперь что хотела сказать. Вот смотрите, мы от конца и до центра провязали 1, 2, 3, 4. Вот на этом месте начинаем вязать узор. У нас 4 группы по 3 столбика. Боковую группу связали и вяжем дальше. 1 воздушная петля. Принцип вязания одинаковый, то есть мы между двумя группами всегда в это окошечко вяжем еще одну группу в шахматном порядке. И за счет этого у нас идет прирост. Воздушную петельку сделали. Узор очень простой, но будем его сейчас бабочками разбавлять. Провязали 2 группы. Теперь 1, 2, 3 воздушные петли. В следующее окошко столбик без накида. 1, 2, 3 и 2 группы у нас остается по 3 столбика. Начало это нашей бабочки красивой. Воздушная петля, 3 столбика. Вторую половинку вяжем точно так же. Вот, точно так же. С одной бабочкой по центру, с этой стороны. Вяжем дальше. У нас опять пространство для 3 столбиков. 1 и 2. Его мы вяжем. После боковой группы сделали воздушную петельку. И опять повтор. Воздушная петля. И еще раз. 1, 2, 3. Воздушная петля. И вот смотрите, мы подходим к нашим, так сказать, усикам. Здесь мы начинаем вязать. Кто ориентируется по схеме, быстренько давайте пробежимся. Начало провязали. Боковая группа 1, 2, 2 группы по 3 столбика. И мы начинаем вязать. Как боковая группа, тут только чуть меньше. 5 воздушных петель, 5 воздушных петель, 6, 6 и 5. Боковая группа провязалась, 2 группы по 3 столбика. Боковая группа, 2 группы по 2 столбика. Опять по 3 столбика. Угу. Вот, в этот момент вяжем. 2 группы провязали, воздушная петля, и на усиках начинаем вязать 1, 2, воздушная петля, веерок и 1, 2, 1, 2, 5 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5, и на втором усике, чтобы было легче, да, понимать, вяжем то же самое. 1, 2, воздушная 1, 2, воздушная петля, вот так вот. И опять у нас получилось 2 окошка, 3 столбика, 3 столбика и центральная группа. На второй половинке вяжем точно вот такой же узор. 2 группы по 3 столбика, воздушная петля между ними и еще 1, 2, так, воздушная петля. И вот смотрите, вот в это пространство мы 3 столбика не вяжем, мы вяжем сразу нашу бабочку. В наш веерок вяжем 2 столбика, 1 воздушная петля, 2 столбика, 1, 2. Вот. 5 воздушных, 1, 2, 3, 4, 5. И опять веерочек в центр, 2 столбика, воздушная, 2 столбика, воздушная петля. Пропускаем вот этот промежуток, а в следующий вяжем 3 столбика. Воздушная петля и еще 3 столбика.
Вот такая вот у нас получается начальная бабочка. Вот. 2 группы и 2 группы. В центре бабочка. Вот такой у нас узорчик, да? Теперь немножко меняем. Глянем на схему. Провязали 1 бабочку, провязали 2. И вяжем еще 3-ю. Воздушную петельку. Провязываем опять наши 2 группы. Воздушная петля. Еще 1. 1, 2, 3. Но делаем теперь 3 воздушные петли. 1, 2, 3. 3 воздушные петельки перед веерочком. Веерочек — это у нас с вами бабочка. Провязали. И делаем не 5 воздушных петель, а 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И точно так же повторяем со второй стороны. Три воздушные. 1, 2, 3. 3 столбика. 1, 2, 3. Воздушная петля. И еще раз, 2, 3. 1, 2, 3. Что должно получиться? Вот такой узор. Вот пока так. В следующем ряду мы с вами вяжем 3 столбика, 3 столбика, 3 столбика, веерочек, 6 воздушных петель, веерочек, 1, 2, и вот между ними будет 3. Уже будет 3. Вот. На длинной цепочке. 1, 2, 3. 6 воздушных петель, веерочек. И еще один ряд. Сами провяжем. 1, 2, 3, 4. 4 и опять веерочек. Я 2 рядочка провязала самостоятельно. Вот можно посмотреть прям крупным планом, как это получается. Вот у нас было после боковой группы по 2 столбика. 2. Потом 1, 2, 3 и 1, 2, 3, 4. И в то же время наша красивая бабочка. 2 раза по 5 воздушных петель, 2 раза по 6 и в последнем ряду по 5. Вот. Вот так должно получиться. Теперь в этом месте мы с вами будем собирать бабочку и начинать новую. Вот это самое главное, что нам нужно запомнить. Как только у нас 4 группы сформировалось, мы начинаем вязать новую бабочку. Вяжем опять 2 группы по 3 столбика. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 воздушные петли. 1, 2, 3. То есть все, что мы с вами делали, мы делаем повтор. Столбик без накида. 1, 2, 3. И опять. То есть на 4 группах мы начинаем вязать нашу бабочку, разделяя по 2. Одна группа и вторая. Вот. Что должно получиться? 1, 2 воздушные петли, 1, 2. Теперь, чтобы закончить нашу бабочку, мы набираем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 воздушных петель. Подхватываем все наши воздушные арочки. Потом их расправим, делаем 1, 2, 3. Пышный столбик. 3 накида. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Пропускаем наш веерочек. Вяжем 1, 2, 3. Воздушная петля. 1, 2, 3. 2 группы провязали. Наша задача — новая бабочка. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И опять 2 группы по 3 столбика. То есть вот
Мы с вами связали целую бабочку от первого рядочка до последнего. Боковая, центральная группа и вторая сторона вяжется точно так же. Вот наша бабочка. Мы все столбики выровняем и получаем такую красоту. Заканчиваем бабочку, начинаем новые. Все прям очень просто. В следующем ряду что мы делаем? Мы опять провязываем 2 группы. 1 группа, 2 группа. И начинаем вязать веерочек. 5 воздушных петель, веерочек. 3 столбика, 3 столбика, 1 воздушная петля, 3 столбика и бабочка. Вот. То есть одну бабочку мы завершили вязать. 1, 2, начинаем. 1, 2, начинаем. Вот, 1 бабочка у нас есть. 2 мы начинаем вязать. И между ними, главное понять, между ними, что вяжется. Вот бабочка наша. Смотрите. Началась 1, 2, 3, 4 группы. Потом 1, 2, 3 группы. Потом 1, 2. И опять 1, 2, 3. И 1, 2, 3, 4. Вот как только 4 наверху образовалось, вот 4. Значит, мы завершаем бабочку в одном месте. Начинаем в новом. Между и между. То есть в шахматном порядке. Для того, чтобы, если кажется, что сложно, надо просто начать вязать. Одну бабочку вы свяжете, и принцип вязания уже будет понятен. Конечно, схема в помощь. Вязание очень простое на самом деле. Самое главное разобраться, как мы вяжем первую бабочку, из какого принципа. По 2 группы, по 2 группы, по 3 и по 4. Как только 4 группы сформировалась, начинаем новую бабочку вязать, новую и заканчиваем первую. Все, между ними провязали рядочки. Пока мы вяжем 2 бабочки, между мы просто вяжем вот эти столбики в определенном порядке. Бабочек закончили и опять начинаем новых в шахматном порядке. Идея такова, не очень сложная. Предлагаю попробовать связать на любых остаточках, не обязательно замахиваться прям на большую. Просто попробуйте. Это интересное вязание, причем достаточно несложное. Вот. Предлагаю попробовать освоить этот узор, связать. Думаю, у вас обязательно все получится. Огромное спасибо, если досмотрели ролик до конца. До новых встреч!